Теперь мы пришли в парк птиц. И вот сейчас мы будем туда идти. Боже мой, какая прелесть. Так, сейчас оформим наши билетики, все остальное. Боже, какое наслаждение. Мамочки, я трогаю тукана. Завидуйте все. Давай, да? Максимум. Я самая счастливая на свете, я тукана потрогала. Гляньте, какие тут
Бамбуки. Нет, какой тут бамбук растет, вернее. У-у-у. Туда прям наверх целая роща. Мы же все-таки вместе приехали. Здрасте. Здрасте. Вот так. Идем мы с пятачком. Но не секрет. Куда идем? Я такая счастливая, что я этого тукана полюбила. Он такой мягенький, вкусненький, сладенький. Я просто счастлива. Братва обедает. Хорошечки какие. А кто-нибудь когда-нибудь видел вот такие вот листья? Как будто их специально какой-то художник кистью расписывал. Вот кто-нибудь такие листики когда-нибудь видал? Мамочки дорогие, вот здесь попугаи сидят вне клетки, что, собственно говоря, нам и было нужно. Полная дикая природа. Магазин, в котором можно купить все, что вы увидели в парке, и даже больше. Со всякими игрушками, майками, такими вот поделками клевыми. Вот такие тут смешные мыши, всякие птички, прелестницы. Тут даже из каких-то, по-моему, полудрагоценных камней. Агат, да, это вроде, или что это, не очень сильно. Красивых птиц сделали. Вот, там тарелочки. Короче, обычный сувенирный магазин.